Приказываю для заступления несения службы убыть по транспортным средствам. Направо! По инициативе начальника главного управления полиции в Донецкой области была проведена отработка территорий, прилегающих к городу Курахова. Целью проведения отработки было обследование территорий заброшенных помещений пансионатов, а также территорий дачных кооперативов с целью отыскания лиц, которые могут быть причастны к незаконным вооруженным формированиям, диверсионным группам противника, а также лиц из числа криминалитета. Территория Маринского района имеет 1350 квадратных километров, 92 тысячи населения. Вся территория протяженность района находится на линии соприкосновения. Проблематика района – это частое боевое перевозка боеприпасов, взрывчатых веществ. Также с целью выявления незаконно хранящихся боеприпасов, оружия, взрывчатых веществ и наркотических средств. По результатам отработки было зарегистрировано нами 5 фактов изъятия оружия, и взрывчатки, два факта изъятия наркотиков, а также задержаны пятеро лиц, которые в настоящее время проверяются на причастность с незаконным вооруженным формированием. В частности, у одного из них, который сейчас находится на территории оккупированной, принимают участие в вооруженном формировании, воюют, были изъяты граната, самодельный пистолет, наркотические вещества, каннабис, а также атрибутика ДНР. Цель проведения этой профилактической операции достигнута. Мы понимаем, о том, что на той территории, которую мы отрабатывали, лиц, которые могут повлиять на оперативную обстановку и ситуацию в регионе, нет.